Кирилл Долось. Всем привет, с вами я, Кирилл Долось. И сегодня я вам покажу камин. Понимаете, как это будет круто вообще выглядеть? Сейчас положу дровишки, а то что-то холодно. О, погреюсь. Это шутка, конечно же. Можно сделать такой прикол, типа ты ну вот, посмотрите, и механизм очень вообще простой. Не каждого нуба будет простой. Видите? И это все с помощью вот такого вот механизма. Это мелкий механизм, вообще мелкий. Я сделаю еще так вот, типа что, две лесенки, решеточка. Ну вообще прикольно. В следующем видео, кто желает, чтобы я проходил Tomb of the Mask или Roblox, вот просто напишите. Плюс это The Roblox, а минус это Tomb of the Mask. Ладно? Все. И всем удачи. И пока-пока. С вами был я, Кирилл Долось. Ставьте лайки, подписывайтесь. И пока.